Ребят, привет, вот мой патрольчик. Короче, ситуация такая. Ну, видяшка так, чтобы как бы никто не боялся, вдруг чего у него будет так же и затрясутся это руки и ноги. У меня произошла какая ситуация. Мотор заводишь, все хорошо. Когда он поездил, хорошо нагревается, прогревается, начинаются идти шумы. Вот с этой стороны и с правой. Такие чувства, как будто цепочка. Шум прям аж... Бряканье, такие удары, шумы. Вот из-под арки этот шум слышно, из-под передней решетки он валится. Начинаешь, конечно, коль это патрол, и моторы здесь больные, особенно правая сторона по насосу, начинаешь, конечно, жимкать. Ну и что оказалось? Когда мотор работал на холостом, видимо, обороты понижены, ремешок гуляет, подскакивает. И натяжитель стучит. А стучит он так, как будто это какая-то там цепь выносит. Вот когда у меня был вот этот стук, была взята вот эта монтажка, аккуратно при работающем двигателе была просунута к натяжителю. Когда идет шум, начинаешь давить на натяжитель, и звук сразу же, абсолютно сразу же пропадает. Так что получается дело в натяжителе. Вот я заказал натяжитель, кому надо, номерок. И сейчас поменяем. А поначалу, конечно, да, сам жимкнул, потому что побоялся, что этой стороне, по этой стороне, по правой цепи слабые. Не дай бог, где-то чего-то там с мотором. Ну, вот так вот. Ну, все, хорошего дня вам, ребят.